служба судьба Главного управления национальной полиции в Херсонской области создана для повышения эффективности реагирования на заявления, обращения граждан, для повышения качества предоставления сервисных функций новой полиции. Для этого в системе создана и успешно функционирует центр управления нарядами полиции, который работает с системой цунами. Мы сейчас находимся как раз в диспетчерской службе, которая осуществляет контроль и направляет патрули к местам происшествия. Мы можем наблюдать места работы диспетчера системы ЦУНАми. Также функционирует колл-центр, который обеспечивает прием заявления граждан и бесперебойно 24-часовую работу где невозможно укрыть, спрятать, не принять вызов. Все эти функции автоматически пресекаются, и система позволяет работать непрерывно и принимать все заявления, которые немедленно вносятся в систему, распределяются между потреблями, после чего диспетчера, управляя нарядами, их направляют в нужное место происшествия в, системе, в режиме онлайн на экранах мониторов диспетчера отслеживают при помощи GPS навиации всех патрульных, находящихся в Херсоне, а также направляют следственно-оперативные группы при в процессе их работы их работа отражается на интерфейсе мониторов и диспетчер наблюдает их работу куда они выезжают как успешно направляются прибывают на место это все отслеживается и контролируется здесь в этом помещении где мы находимся.